Мне не нравится вот этот кривой рог вообще на июль. То есть я когда mm -hmm. кривой рог настраивалась, смотрела, там мне пред глазами свечка сразу поняла, это что будет в июле какой-то такой плохой обстрел кривого рога. Но там как-то падало параллельно, что, может быть, что связано, типа, как повторят паутину какую-то. Что-то будет такое, типа, похожее. Типа, уже Россия будет на территории Украины. Не-не-не, мы, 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 мы. А, мы. Повторим. А они, типа, обстреляют, да, что вот такое. Но не знаю, мне как-то не нравится. И по Сумщине, когда смотрела, по Сумам тоже мне не нравится. Вот прям показывали ту же самую улицу, куда уже были прилеты, где люди загорели в этих автобусах. Вот то же самое. Не знаю. Кто нас спросил? Про Житомирщину. Карта дерева. Птички. Тут карта тут, тут падает, типа корабль, щип. Я думаю, что тут касательно. Во-первых, будет снова какая-то херь, связанная с этим, с Чернобыльской станцией, может быть. Вот карта звезды, здесь карта дома. Опять Чернобыльской станция. Это июль. И может быть новости про там дороги выпали. Я думаю, что могут быть новости про наступление Житомирской области снова, но я пока не вижу ничего такого опасного, прям чего-то. То есть могут быть какие-то новости, может какие-то дорогешники или что-то типа -то, что того, или снова будут накаляться, понял, накаляться все, что белорусы собрали там какие-то эти, ну, забейте на это пока что. Кременчук останним часом постоянно под обстрелами, какие прогнозы для этого места? Ну, по крайней мере, чего я вчера смотрела, типа там я примерно понимаю, куда они били, я просто не могу это говорить. Так. У них целенаправленно было, типа, куда они били. Э, вот. Специально было сделано. Мисс точно знают, про я что. Я думаю, это да. Да. И прям вот, вот это из-за этого было. То же самое, что всегда а, они говорят про стара Константинов. Но я не split. могу, как бы, ничего нового ответить, потому что, ну, понятно, они, куда не бьют. То есть тут э, что мне говорить? А також просили подивитися Лубни, теж, Полтавщина. От Підписник казав, що самому йому постійно сняться сни про велику кількість ракет і шахедів над містом. Поки клевер падає. Єдине, ну, що карта ліси і ну, карта, карта серця, це про і нав... ключ це про наводчиків. Тут, конкретно, про наводчиків говориться. Тут не говориться про обстріл, а про наводчиків. Очень багато в місті наводчиків. Сердце и ліса і ключ упаде, що прислівають інформацію. Вам би наводчиком заняться. Хорошо, а покажите нам. Давайте так, хорошо, Трамп все-таки Україні допомагає вообще. Ну, тобто, може, ми много що не знаємо, я думаю, що ми много не знаємо, наверное. Безумовно. Можно можна навіть не Трамп питати, можна взагалі з США. Чи зараз ми отримуємо достатньо цю допомогу від США? Ну, опять-таки, метод кнута і пряник, якби плітка здесь випала, але притом, якби собака і дерево. Тобто, все одно как-то. Как я говорю, пиздит, пиздит. При угу. этом все ну, как-то пытается там что-то где-то. Ну, что такое? Тихоря может. Вот они уже делают так же про Россию, я не знала, я даже уже об этом думаю, знаешь, может, как-то уже там пытаются Зеленские сами по себе. Где-то что-то это. А это было а тут... непогано. Да, да, да. Да. даже не буду показывать. Ну. Ну, хотя тут карта тучи, у нас тут как раз таки про ракеты, ПВО, и так далее. Ну, карта косы падает. Есть какой-то вопрос, там, действительно. То есть, есть. Карта крыс, видишь? Все таки. В плане про зупынки самый поставок. Чи зараз буде знайдена якась альтернатива поставки, скажімо, з інших країн, чи дійсно зараз буде трішечки скрутно з цим? Сподіваюся, що так воно і буде. Ну, в принципі, ми правильно там нагадали ракети по Росії, там якраз тус падав тоді е, тут карта хаос, да, дом і карта ключа. Тобто тут говор, говориться про те, що ми якось знайдемо вихід з положення і будемо своє робити. Все одно, коротше, у нас все буде працювати на експорт. У нас все буде своє, все повністю. І це дуже круто. Я розумію, що треба часу багато для цього всього, але коротше, рано чи пізно у нас все задовбе. У нас і свої ракети будуть, і дрони, і навіть ядерка буде своя. ж що просто, знаєш, це краще, ніж від когось чогось чекати. Це так. Ми чекаємо, але робимо. Про що своє. ти так, говорила так... давно? що так, Ми тільки так на є. себе можемо полягати. Так. Да. Так воно зараз таке є. Я впевнена, що ми зараз чекаємо, там, типу, чогось. Але під шумок робимо щось своє, розумієш? Я впевнена. І це правильно, я вважаю. Ну, всадники, гора в садніки гора падає ну... ну, я б не сказала свої всадники гора Тут может два тут, да, трактовать можно и так, и так. То есть, всадники гора, по сути, можно сказать, что, в принципе, это и происходило уже. Ничего нового, то есть нет нового mm -hmm. движения. Потому что карта горы, она говорит о том, что м -м, обстоятельства тяжелые, просто поняла очень. Или там еще карта джентльмен, да, падает, то есть, типа и гора. То есть говорится о том, что, по сути, ну, Трамп на Зеленского не надавит особо. Не будет успеха иметь, понял? Давление Трампа на Зеленского. Давай Давайте могу трактовать. Ты стану справді наибольшим обосточным местом в Украине. Так. Я не думаю. То есть, видишь, карта падает, э, ну, Клаус, да, Хмары. Тучи. туча. Я уже забыла, как на русском будут хмары. Хмары. Это, Это, Это приятно. Ты понял? То есть ну, интересно, ладно. Короче, медведь падает, и карта якоря. Вот, нет. Нет, карта медведя, она уже покрывает. То есть она уже говорит о том, что у нас достаточно все равно будет защиты всегда В Киеве нет. Нет, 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 нет. А касательно... О, я ответила на два вопроса твоих. Про захват, попади, пожалуйста, ты, Иломайд, не подцепь меня, полная». Опять якорь, всадник. И снова, все равно якорь, всадник и медведь. Нет. Все равно найдется возможность Киев защитить всегда. Что киев это столица. То есть я бы. А какая вообще какая область самая опасная? Будет, в принципе, в ближайшее время в Украине. А ключ я поняла. Дом. Звезда. И ключ, и крест. Ну, звезда у нас, если мы, если мы э... Таро миксуем с Ленорманом сейчас, то звезда это у нас Запорожская область, все-таки Запорожье. Что звезда, она показывает именно атомную станцию часто. И карта ключа, видишь, падает. Короче, те места, там, там где у них есть сейчас ключ от города. То есть, по сути, Запорожская область, да? Это Херсонская область, Харьковская область, Донецкая, Луган. Ну, все-таки звезда я трактую, если это Роберем, я трактую это больше как Запорожье всегда. Звезда. Именно. Да. На Киев звезда не выпадет. Но карта дома падает, потому что, ну, Украина это дом. То есть это не на Киев конкретно поняла, выпала. То есть, Полинорману вот карта гор это западная регион. Я уже поняла, что недавно мы раскладывали, выпала карта горы. Я думаю, что это? Что это за обстрел, такой, что это за гора? Проигралась так, что на запад летели все ракеты. То есть, карта горы это уже, я уже поняла, по Полинорману это западные области, понял? А Запорижь, що це? Це толпу больше, чи обстріли? Ну, я спросила просто про опасность. Не да. Да, да, Мене зараз не хвилює обстріли чи там, Мене хвилює зараз просто. То есть оно в совокупності, напевно, як то карти показывают. Що таки вот так вот карта. Ще... Почему так може бути? Атомна станція. Понял? Почему так может быть? Все-таки, наверное, карты это именно э, воспринимают. А покажите мне отношения Трампа с Путиным? Мне. Письмо, общение есть, видишь, письмо сразу падает. Есть общение, есть контакт какой-то. Карта, корабль. Хорошо, по-прежнему, покажите мне. Все-таки Трамп э, нам друг или враг для Украины сейчас? Как вы это видите? Коса, меня, сердце и ключ. Откройте мне карту Луны, секундочку. Дом и звезда. Солнце и башня. А, Зеленский, секундочку, а Зеленский. Сейчас к Зеленскому отношение. Настоящее. Ребенок. Ну, как понятно. Как Зеленскому вот молодой парень. Давай я так скажу, да? Угу. Дерево. Но все равно, видишь, типа карта дерева корни. То есть он как-то, конечно. Не скажу, что прям супер. Неплохое это неплохое отношение. Очень странно все. Но сам. А Зеленский как крампот Ну, Это очень странно все кольцо. Птицы. Дорога. Ну, видишь, Зеленского все равно с ним мнение расходится немножко. Дорога. Но не, все равно неплохо, видишь, падает. Непогано по отношению до нас? Ну смотри, то есть карты как это показывают? Они показывают, что он типа излишне безэмоциональный, бессердечный. Понял там карта? Но, но при этом как бы он не падает врагом. Это, ну, это очень странно все максимально. Я до сих пор не могу понять, понял, эти карты? То есть я не понимаю до сих пор. Типа, что он безлишний, э, без лишний, без эмоциональный, бессердечный, но при этом, как бы, не падает, что он враг. То есть, тут тоже очень Может, какой-то он просто Только характер у где-то странный, может, какой-то, я не знаю.